Вітаю, друзі! Ви на фабриці Новин. Мене звати Євгенія Кутнова і це щоденний аналіз подій з полковником збройних сил України Романом Світаном, Романа Григоровичу. Я рада вітати вас у нашому ефірі. Бажаю всім другім. Навзаєм на календарі. У нас 17 вересня. Це для глядачів, які дивляться наш стрім, пропонував нашу розмову розпочати з новини про те, що пожежа виникла на аеродромі у ростовській області. Загоряння фіксується на стоянці літаків, а також у місці розташування інженерного батальйону на території авіабази. Відомо що там базується 559-й бомбардувальний авіаполк. Схоже на роботу Гурмаруч. Ну, это похоже на работу неравнодушных, это как минимум. А неравнодушными пользуются в том числе и ГОРКО, конфидентами, в том числе и служба безопасности Украины, силы спецоперации, служба внешней разведки. То есть это местное сопротивление, наши местные украинцы, которые живут на этой украинской земле вплоть до Кубани. Это казаки наши запорожские, которые еще сотни лет назад двигались на Кубань, оставили, естественно, станицы остались сами и далее проросли корнями в этих землях, сделав их украинскими в этом смысле. Ну, естественно, если на этой украинской и ростовской земле находятся почему-то русаки, которые бомбят нас, их надо сжечь. Ну, жгут, я думаю, не первый не последний раз. Разные механизмы вплоть до Владивостока. Ну, то есть получается от Ростова до Владивостока это украинская земля. Ростов это украинская земля, Владивосток это дальневосточная украинская народная республика, Зеленый Клин, который также горит, недавно мы с вами говорили, там 155-ю подорвали. То есть это все работа наших конфидентов, наших неравнодушных, которые помогают сопротивлению украинскому против вторжения российской армии. То есть этот аэродром Россия не также использует для, того, для авиабомбардирования, и, когда мы говорим про Украину. Ну, это Морозовск, от рядом с Донецкой областью, там недалеко, севернее Ростова. Мы неоднократно, в 2014 году туда даже две точки заходило, минусовало псковских десантников, которые пытались там высадиться. Довольно-таки хорошо зашло. Поэтому Морозовскому уже чехвостим вдоль и в попереки дальними средствами поражения беспилотниками. Тем не менее, россияне -то его используют в качестве аэродрома подскока для армейской авиации и для тактической авиации. То есть до сих пор они понимают, что могут попытаться, по крайней мере, там, ПВО как-то закрыться его используют. Ну, от ПВО, ПВО, ПВО может закрыть от аэроцели, а от неравнодушных тоже закроют, если половина, допустим, обеспечения того же Морозовска, это украинцы, которые фондовые, которые там сотни, сотни лет живут. Уж чего-чего, а поджечь допустим, аэродром сухостой или сжечь, допустим, склад горючих смазочных материалов, который и так сам горит, там, такую надо поднести туда, куда надо, здесь без проблем. Тут і гуні нужен місяць, достатньо да, місцевого супротивника. Роман Григорович, відомо, що росіяни цієї доби запустили по Україні 170 дронів, а також дві ракети Іскандер, та, а також Іскандер та С-300. повідомили у повітряних силах. В цілому відомо, що вдалося збити 136 безпілотників також зафіксовано, тим не менше влучання ракет та 36 БПЛА у 13 населених пунктах. І Укрзалізниця, які вчора, до речі, ми про це говорили, продовжує говорити, констатувати про те, що росіяни атакують наші якби, залізничну інфраструктуру, намагаються вивести з ладу підстанції, які живлять в залізничну мережу. Чи здатні вони в принципі досягти такого рівня, тому що вже є затримки із потягами, дуже багато їм було сьогодні. Так курсували вони різними маршрутами. Может, она, как я бы, но ну, довести ситуацию до в нашей зарезечной инфраструктурой? Чини? Ну, могут однозначно, если не противодействовать такого рода российским операциям. Там в чистом виде геноцид, то есть продолжаются удары по инфраструктурным объектам, которые обеспечивают жизнедеятельность населения, это геноцид. А вот уже та же организация Объединенных Наций признала геноцидом арабского населения действия такого же уровня действия, допустим, Сахары особенно сейчас, когда они начали э, атаку на газ. То есть там уже геноцид, э, уже ООН, это комиссия организации Объединенных Наций признала. Непонятно, почему до сих пор она же не признала геноцидом украинского населения и действия россиян. Они еще, э, так, так сказать, масштабнее. Та же самая картина, только масштабированная на, э, на общее количество на населения, общее, расширенная на общее количество площади. То есть ну, ждем, я думаю, как-то запустят эту тему через организацию озабоченных наций. Хоть озабоченность выразят, выразят. Ну, или хотя бы признают геноцидными ударами такого уровня удары россиян. Они однозначно будут их продолжать. Мы уже говорили, как этому противодействовать. Варианта два. Первый вариант – это усиление ПВО, плотности ПВО фронтальной. Второй вариант – это зеркальные удары. Зеркальные удары, ну, лучше, конечно, сразу дальними ракетами. То есть не беспилотниками, а дальними ракетами. Баллистикой по Москве. Оптимальный вариант, пока первое, второе, либо первое, либо второе, либо сразу вместе не будет проведено, россияне будут дальше доводить до серьезной критической ситуации на железной дороге. То есть они, в принципе, если не противодействовать, они не могут остановить нашу железную. Так, а ось це рішення ООН, так про яке ви згадали, і кажете, що це рішення необхідне відносно України, так і визнання геноцидом українського народу? Чому немає цього рішення? Тобто не допрацьовують наші дипломати, тут політична воля я не знає необхідна. Тобто, і що в принципі це рішення тоді може нам дати? Ну однозначно, це, це на наші зелені нідерабат? Ну а хто там які там дипломати? Ви на них посмотрите? Лочні на ларішні ларішні кабараді? Ну які з них дипломати? Вот вопрос решили однозначно по признанию, то есть комиссия Организации Объединенных Наций по военным преступлениям признала по четырем пунктам геноцид арабского населения Палестины Цахалом под руководством Нетаньяху, то есть это вся, эта свора сейчас попадает под серьезный прессинг ООН, причем не так это все просто, как минимум доведут до суда Организации Объединенных Наций. Может и не попадет ни Таньяху ну Международный уголовный суд, но в Суд он он точно попадет. Или там кто-то его из предлеженных, которые непосредственно именно такого рода протестами управляют. Сахал убил десятки тысяч арабов, причем убил конкретно, то есть авиационными бомбардировками, то, что сейчас даже происходит по Гаде, военными действиями непосредственными, там десятки тысяч детей погибло от рук Сахала. У нас та же самая картина, только умноженная на 10. Там десятки тысяч погибло, у нас сотни тысяч погибло. От а таких же самых действий россиян. Те же самые бомбардировки Мариуполя, как сейчас бомбардировки ГАЗа идут Сахалом. Такое впечатление, что это все руководится с одного центра. Я уже говорил об этом центре. Это, это где-то конкретно сидят, эта система управления, это международная преступная группировка, которая проросла, сионистская группировка, которая проросла и инфильтровалась в руководство нескольких стран. Как минимум в России это 100%, то есть это управление всеми процессами в России происходит как раз из этого центра сионистского. Не говоря уже об Израиле, то есть не Таньяху, Соединенные Штаты вот притянул Трамп с собой этих сионистов на уровне того же Виткова. У нас они также там проросли в нашу власть. Это контрразведка должна заниматься. Тут вопрос, что контрразведки должны себя сначала почистить, некоторые спецслужбы почистить от этого сионистского влияния израильского, а потом зачистить еще и наши властные кабинеты от, от участия израильтян в принятии решений. То есть э, эти, так вот, они, скорее всего, и не дают. Сами же себя не поимеют называть, хотя эти могут, конечно, специалисты еще те. То есть эти же не дают провести вот такую операцию по признанию вторжения россиян в Украину как геноцидной. Ну и еще раз повторюсь, десятки тысяч арабов погибли, сотни тысяч украинцев погибли от одних примерно таких же самых плановых действий. Российская армия и Цахаловская армия. Опять же, с чего Цахаловская? россияне, какой-то Вася Питерский, который нашел у себя израильские корни, поехал в Израиль, получил израильский паспорт, не выбросил российский, вступил в Цахал и убивает арабов. Такой же самый Вася Питерский 2, который не нашел у себя, допустим, израильских корней, потом вступил в российскую армию, убивает украинцев на Донбассе, в Украине, на оккупированной территории. Ну, то есть, я же говорю, с одного, с одного центра. Все это лепится, то есть примерно так, как воспринимают украинцы, можно с вами говорить, вторжение в чистом виде, что мы делаем с россиянами, убиваем. Как воспринимают арабы, как воспринимают палестинцы, допустим, этих, этого Васю Питерского, который приехал в Израиль, рассказал, что это исконная русская земля, вернее, израильская, ну, смысл обидный. Изполненная израильская земля и убивает арабов. Что они с ними будут делать? Арабы убивать их. Ну а что они с ними будут делать? Конечно, для них это вторжение конкретное, причем Аси-Питерского в, в, в Палестину. Вот и все. Это примерно ситуация такая же, если бы сейчас Валуев посмотрел на себя в зеркало, определил у себя параметры черепа и стать его с неандертальцами, сказал, что... Мы неандертальцы, и вообще-то европейцы, и вообще вся европейская земля ⁇ это неандертальцы, и мы сейчас туда, исконно русские неандертальцы, сейчас туда полезем. Вот сейчас, скорее всего, так оно и будет, в конце концов. Потому что, видя, как, как допустим, схема действия Сахала, то есть израильтян против палестинцев, россиян против Украины, сейчас будет то же самое против Европы. Исконно неандертальские земли Европы должны вернуться в, как сказать, Луна про цивилизации. И ярый представитель неандертальцев это этом при ну, это, это, конечно, с иронией, с в некотором. примерно так это видится со стороны сверху сбоку. Роман Григор, у продовження теми атак, зокрема Росіяни переймають досвід Збройних сил України та почали використовувати спортивно-тренувальні літаки як 52 52-й для перехоплення дронів. Пише про це видання Defense Express, аналітики його констатують, що поки що це виглядає як добровільна ініціатива. Але тим не менше, якби є, є такі випадки. Чи може це говорити свідчити про те, що якби ну, в принципі тоді наш досвід вірний, по-перше, а по-друге, про те, що в них не вистачає засобів ППО і зокрема? на Мы с вами не просто так третий год говорим, что оптимальный вариант уничтожения российских дронов с ДВ двигателя внутреннего сгорания, это легкомоторная авиация. То есть примерно ДВС, дрона и двигатель внутреннего сгорания легкомоторный примерно работают на одних высотах с примерно одними скоростями. Ну, самолет может быть быстрее идет по разным причинам, потому что двигатель может просто мощнее. Но они примерно все работают до высот до 5 километров. После 5 километров начинают захлебываться двигатели внутреннего сгорания. Им для того, чтобы лететь выше, надо компрессоры ставить. Ну, то есть это целый геморрой, которым никто в принципе не занимается. Так вот, до высот 4-5 километров оптимальный вариант уничтожать дроны с двигателями внутреннего сгорания, то есть легкомоторными грубо а это как раз легкомоторными самолетами уровня ЯК-52. Просто ЯК-52 это все-таки учебный самолет, но ну, по большому счету. Для чего ЯК-52 используют? Там нет пулемета, там нет прицела. Да, два места, может быть, снайпера можно брать и выполнять какие-то боевые задачи, но это не основной все-таки вид. Это вспомогательный вид, он тоже относится к легкомоторам и только тогда, когда не хватает, допустим, штурмовиков на этих высотах, а у штурмовики должны быть типа Эмбрайера, супертукана, Таких несколько десятков разных видов, но весь смысл. Легкомоторная машина с очень дешевым часом налета, там где-то до 500 долларов за час всего лишь это стоит. Не 5000, тысяч, как 16 или 7 тысяч, а именно 500 долларов в 10 раз дешевле. Ну, естественно, эффективность в основном только днем. Почему? Потому что такого рода, если я это яхт 52 такого рода беспилотник, его можно только при визуальном контакте использовать. Вот, допустим, если бы это был штурмовик с ночником, но вместе с прицелом ночного видения, тогда бы его можно еще и ночью было бы использовать, но опять же должны быть прицелы, которые определяют, допустим, определенный угол упреждения очереди пулемета. То есть это целый, целый процесс. Не так это все просто. Легкомоторный, да, Як-52 легкомоторный и супертукана Эмбрайер легкомоторный, но это небо и земля. Як-52 и Супер Тукана. Небо и земля, но все и тот и тот легкомотор. Потому надо просто классификацию понимать. А то, что россияне начали использовать все и вся, это говорит только о том, что большое количество у нас, во-первых, беспилотников, более-менее оно появилось. Большое имеется в виду относительно того, что было раньше и направление, то есть выполнение боевой задачи им приходится поднимать, в том числе Як-52, так как они все направления перекрыть не могут. Мы уже как мы с вами говорили, Россия 17 миллионов квадратных километров. Невозможно закрыть Россию от наших дальних средств поражения. Просто невозможно. У них нет такого количества средств поражения, чтобы можно было перехватить все наши беспилотники, все наши ракеты, если бы они у нас были. Вот у нас анонсисты есть ракеты, Лучше б було на бору, ні була би анансіста, болібраті Романе Григорич. Говоримо і сьогодні про Куп'янськ. Мапа Діп Стейт показує, що російські війська закріпилися в житлових кварталах цього міста та зайшли до нього вже не тільки з півночі, згідно даних. Всі разом на спільночі дійшла вже до центру міста, тобто там точаться бої. Спілкувалися буквально от щойно перед нашим самим спільним ефіром із Арті Гріном, офіцер артилерійської розвідці у запасі. Він каже: якщо дивитися на карту, так на мапу, то е, там біля Куп'янська ліс, так і одразу починаються житлові житлові будинки. і Каже, що організувати оборону надзвичайно складно. Якщо це робити, то лише якби в центрі самого міста, і каже, такі дії очікувані. Тобто дібстає часто поспішає скажімо так, із висновками так тобто наразі те, що бачите ви, картина дійсно така, як е, описує її е, діпстей, чи ні Ну, россияне зашли купят, ну, вони там до садової практически до вулиці вже дополнились, так да, по, по частному сектору ну Куперць, то, таки це не Донецк, не да, Китай, поселок, ну, город, понятно, но много. много... частного сектора. Действительно, частный сектор практически чуть ли не в лесу. С леса зайти это возможно. Просто нельзя было до леса допускать. Это же другой вопрос. То есть, там были реальные хорошие системы обороны. Нельзя было россиян давать возможность на правый берег от пола перебраться. Надо было сразу купировать это направление. Но все, что бежали, суммы спасать и Киев вопрос уже без угла, я тогда сказала, что все, идут россияне на Киев, давайте все спасать, все бросили, побежать. Потому у нас и проблемы по всему Восточному фронту, потому что слушаем всяких безумных, безуглых и, и безухих, безглазых, кого угодно там. Только слушаем, только не видим саму статистическую задачу россиян. Мы ну, с вами несколько месяцев говорили. Но это все просто. Как угол дома, если посмотрели на карту, сразу увидели, что будет делать Россия. Будут пытаться расширить уголкутный коридор, а после того, как воды не стало на Донбассе, захватить Славянск. Выход на Славянск, допустим, захват Славянска, выдавливание наших войск Славянского невозможно без захода севера, со стороны лимана. А на лиман невозможно без контроля Купинска. Естественно, будут двигаться Купинск, лиман, дальше Славянск, вдоль, вдоль оскола. То, что они сейчас делают. Но организовать оборону можно в населенном пункте. В Купенске можно, да, исходя из тех ситуаций, той ситуации, в которую мы уже попали, россияне, уже зашли в Купенск, реально, конечно, ее внутри города организовывать, то есть вступать в городские бои уровня Волчанск. Ну, то есть они заползают в город и там остаются, они дальше не проходят. Вопрос в окружении Купинска. Там, может быть, с севера, с правого берега они могут пересечь трассу на Великую Бурлу, могут пересечь трассу на запад, то есть на юг, в том числе, в районе Боровой, они долбят, кстати, в сторону Боровой, не просто так, они хотят отсечь, в том числе, рассечь нашу левобережную группировку на Купинскую и на Лиман. То есть, исходя из карты, там видно, в принципе, логику действия россиян, ее можно просчитать. Вопрос усиления направлений. Есть возможность или нет? Если есть возможность, но не делают, значит, сдают. Если нет возможности, почему не ставят строй силовиков? Возможно, вот как чего-чего вот а снять, допустим, бронь силовиков и поставить в районе сотни тысяч правоохранителей в строй, усилив оборонительные наши рубежи, возможно. Почему это не делается? Ну, тут очень большой вопрос. То есть, либо по недомыслию, либо по скудоумию, либо по злому умышлению. Но это будет понятно в ближайшее время. Если начнут сдаваться, если начнут рассказывать, что мы не можем, мы не шмогла, потому давайте отдадим все и вся, что просят, только дядя, простите, за странство, в таком режиме сейчас зелесные человечки включат эту песню, то тогда понятно, для чего тогда не ставятся в силовики, не усиливается восточное направление, просто сдается Донбасс, сдается там часть Запорожского, сухопутного коридора, как минимум. Еще раз повторюсь, в ближайшее время это будет Тобто, чи вірно я вас зрозуміла, що їм, в принципі, є сенс ну вони виразувати в глибину самої Харківської області, далі мати на увазі, якщо там закуп їм немає сенсу, їм просто ну, важливо тиснути знову ж таки на лиманський напрямок і розсікти оце групування наше, як ви сказали. Ну, основна задача стратегічна, там Пламівська. Ми вже сказали, ми вже розказували, тобто на Донбасі немає води. кто-то выпил, как всегда. А вот чтобы подать воду на Донбасс, это надо взять полностью под контроль весь, весь водовод, так называемый Северский Донец, Донбасс. Он подавал воду с Подславянска через Частовьяр, Торецк, Горловка и Донецк, верхней водохранилище. Именно туда. 200 метров водоподъема. Четыре станции водоподъема разрушены полностью. Но ну, россияне уже взяли под контроль его практически весь. А вот часто через Торец до Горловки. Они уже его практически весь контролируют. Вот, а начало этого водовода Северского Донца под Славянском. И потому все действия россиян по этому кусту будут крутиться вокруг выдавливания наших войск из Славянской промоторской агломерации и контроля именно этого водовода. Потому движение с севера на, на Лиман только через Купинск, основная задача у них будет стоять. С востока на Славянск, на Лиман и дальше на, на Славянск севера, с востока на Славянск стороны Серебрянского лесничества под давление Сиверска и выхода на Ямполь. То есть это сейчас все идет, они практически полностью сейчас контролируют Сребрянку и Сребрянское лесничество. Это мы последние квадратные километры Луганской области сейчас теряем. С юга подойти к Славянску возможно только под контролем с выходом, допустим, с Часовьяра, они уже выходят с Часовьяра на Дружковку, на Краматорск, вот уже движение-то есть, и с запада со стороны Доброполя. На Доброполе они сейчас пытаются выходить, то есть там пучкуются в районе Покровска, собираются силы и средства, то есть практически чуть ли не вся вторая волна. Российского, российского этого летнего наступления, техники боеприпасов личного состава разворачиваются в районе Покровска с основной задачей выхода на Доброполе, с прорывом нашего рубежа. И вот от Межевой до Доброполя вот так где-то они будут пытаться это, этот участок захватить или взять под контроль. Дальше начнут двигаться ну, часть в сторону Павлограда, а основная часть уйдет на Славянск, на Краматон. Но ну, это исходя из той карты, которая сейчас видна, и расположение сил средств противника. Ну, посмотрим, но ну, мы, мы всегда практически всегда правильно прогнозируем. Роман Гровичу, політичне керівництво держави зробило заяву і сказали про те, що попереду Україну чекають ще дві важкі наступальні операції Російської Федерації, а три попередні провалились. Тобто, це та що ми наразі спостерігаємо: тиск на Покровськ, так і в принципі на Донбас. І тоді ще одна хвиля, чи як розуміти ці слова? Нет, ну Тут то, то два направления, Покровск и Славянск, они немножко разные по, по уровню, то есть две, и я бы не сказал, еще третья есть, она развивается, ее надо купировать, это район Запорожья, с Васильевки на Каменской и дальше пытаются двигаться в сторону Запорожья, занять высоты, в которых можно уже в Запорожье обстреливать армейской артиллерии, это мы уже тоже неоднократно говорили, эта операция там развивается, тем, тем группировкой российских войск, которая была развернута еще летом, они собирались там еще чуть ли не с прошлого лета, в районе Васильевки, то есть это Токмак, Васильевка, и вот движение дальше идет вдоль линии бывшего, бывшей границы Каховского водохранилища, вот они пытаются вдоль нее двигаться в сторону Запорожья. Основная задача, ну, расширение того, коридора, мы это уже с вами говорили, потому Основ... То есть разворачивание наступательных операций у россиян будет от Васильевки до Купенска. То есть от Запорожской до Харьковской области, естественно, вдоль Донецкой области. Хотя это такой Луганско-Донецкий фронт. Запорожско-Луганско-Донецкий фронт, я его называю Юго-Восточный фронт. Вот он, он один практически, и, и в принципе мы об этом с вами несколько месяцев говорим. Основное движение россиян именно там. Основная задача расширения сухопутного коридора. И сейчас задача нарисовалась захвата Славянска, чтобы дать воду, попытаться дать воду на Донбасс. Но они все равно не успеют, не то, что не успеют. Им очень сложно будет выйти на Славянск, это раз. во-вторых, даже если мы сейчас бы освободили этот весь, весь, Донбасс и освободили этот водовод, мы бы его в течение нескольких лет бы не запустили. Ну там все четыре станции водоподъема разрушены российской артиллерией. То есть его восстановить практически нереально, потому что непонятно, куда они рвутся. У російському МЗС Лавров зробив заяву, що європейські військові контингенти в Україні стануть легітимною ціллю для Росії. Ну я так розумію, що це, це робиться в рамках гарантії безпеки, які обговорюються для України. Ви кажете, що єдина гарантія безпеки, так це повернення до нашої ядерної так парасолька нам необхідна, і ви кажете, це буде єдиною гарантією безпеки. Але тим не менше питання обговорюється, так і Лавров робить ось такі заяви. А в принципі, як ви вважаєте, чи тут європ. может налаживаться на какие-то такие решительные действия, враховывая эти инциденты, которые были в Польше, Румынии и ТП? Понятно, Лавров нахлобучивает какие-то невозможные действия, по большому счету. Да не будут они бить по натовским войскам, но не будут побояться ответки. Причем ответка же придет по Лаврову в Москву. Это мы с вами рассказываем об этих анонсистах, которые анонсируют по за углами их где-то анонсируют, переанонсируют, никак не вынанонсируют в конце концов хоть одну ракету, а у европейцев ракеты есть. Ну любой удар по европейским войскам, если они будут раз, раз, развернуты, вызовет ответный удар по Москве и Лаврову не с чем будет вещать. И тогда как минимум остатки этих кремлевских звезд упадут на Ленина, придется вскакивать хлопту бежать обратно в шалаш под, под Питер. То есть тереться там с, с, с отечественниками, Потому вряд ли будет какой-то удар. Ну а то, что нахлопучивать будет, ну нахлопучивать дальше. Ну никто же в этом смысле не слушает. Вопрос принятия решений европейцами разворачивания, допустим, в на нашем воздушном пространстве, бесполетной зоны, он без согласования, пока на данный момент без согласования с Белым Думом, с трамповской администрацией невозможен. Ну вот вы представьте себе, что согласует Витков, допустим, разрешение разворачивания сухопутной, сухопутной зоны. Да он обратно счет то, что ему 50 лет назад отрезали. Вперед, чем примет это решение. Ну то есть это, это невозможные вещи в смысле действий как таковых. То есть пока в Белом доме находится администрация Трампа, вот то, которое он собрал, этих ларечников, в основном израильского происхождения, ничего не будет. Абсолютно ничего не будет. Если он вернет обратно Помпео с Болтоном, да, тогда может быть. Но Болтона уже тягает по судам. Помпео сидит, молчит себе в трубочку, прекрасно понимая, куда пошел уже Болтон. То есть, то их еще и придавили, чтобы не лезли куда, куда не нужно для Трампа, по крайней мере. Потому я не думаю, что будет принято такого рода решение. Единственный механизм, я говорю, не то, что механизм, единственное причина, по которой действительно все сразу это решение примут, это если российская ракета, допустим, разнесет высотку где-нибудь в Варшаве или еще где-нибудь, да, когда погибнут там десятки поляков или других стран, вернее, граждан страны НАТО, тогда вопросов нет, тогда будет принято решение о разворачивании бесполетной зоны и так далее и тому подобное. То есть для того, чтобы ну, хотя бы показать возможности какого-то перехвата российских ракет вне зоны действия, вернее, вне границ натовских, а до этих границ. Опять же, для чего? Для того, чтобы успокоить общественность. Потому что потом же те же поляки, которые похоронят сначала своих сыновей, дочерей, отцов, матерей, потом же придут в правительство Польши, начнут за грудки брать, а что же вам украинцы предлагали развернуть и перехватить эту ракету где-нибудь над Украиной, а вы ее пропустите. Вот только, только из-за этого может быть принятие какого-то решения и, конечно, тогда передавят и белые, долг в том числе. Роман Григоровичу слідкуємо за подіями та аналізуємо у спільних ефірах. Щиро дякую, як завжди, за детальний аналіз подій, за важливу розмову і за те, що ви приділяєте свій час нашим глядачам. Друзі, традиційно вас закликаю підписатися та обов'язково поширити це відео. Нагадую, що таким чином ви допомагаєте будинку Романа Світана, могли бачити та чути якомога більше людей. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі вже завтра. В ефірі Романа Григорович, я буду вас чекати. Щиро дякую. До сюда.